И всем привет! Сегодня я буду снимать про робот-пылесос, и вы на моем канале. Даже забыл поздороваться с вами. Вот такой робот-пылесос у нас. И вот такой у него значок. И у меня он черный. Робот-пылесос для меня это редкость. Вот так вот. Но мы его не просто будем сегодня запускать. У меня тут в тайничке, таком, с красивой штучкой, фонарик. Есть такая грязная тряпочка. И он ей протирает пол. Жалко, что она грязная, никто ее не помыл. Робот-пылесос у нас сегодня только второй день в доме. Нам нужно перевернуть робота. Ставьте лайки за мои старания, потому что одной рукой переворачивать тяжелый робот-пылесос, так еще и смотреть в камеру. Вот там дырочки от тряпочки, вы видите их? Вот там под выручить. Это наш кот. Это наш кот. Кстати, вот смотрите, это елочка. Тут пингвинчик какой-то. И Дед Мороз. А вот наш кот. Феликс, я снимаю. Интересно, да? Вот какой у меня котик. Ладно, давайте продолжим о роботе. Присоединяем к нему эту грязную тряпку на насадке. И переворачиваем робота. И нажимаем на кнопку. Он протирает пол, но тут видно только это в жизни. А камера не может такой снимать. Видите, вот эта насадка, и он ей протирает пол. Да еще и мусор убирает. Советую вам купить такого робота-помощника. Но убирайте от него всякие вот такие штуки стоячие. Потому что этот робот-пылесос их зажует и сломается. Ему нужно пространство очищенное, ну, от всякой мебели, там, чтобы он никуда не заехал. Советую вам покупать вот такую фирму. Ну, я плохо знаю английский, поэтому вот, робот-пылесос читайте сами.
такая вам фирма нужна. Он не будет никаких проблем с зарядкой у него. Нужно только поставить, приклеить ее к месту, где вы хотите, чтобы она стояла. Потому что если вы не приклеите ее двухсторонним скотчем, он просто ее будет возить и не вставать без вас на свою зарядку. Видите, вот блестит. Камера может это запечатлеть. Видите, блестит. Теперь советую купить еще раз такую фирму сказала. Фирму советую такую купить вам. Только нужно будет его приучить к зарядке. Нужно будет поставить его на зарядку, которую вот приклеили двухсторонним скотчем. И тогда уже тогда он включится. Вы не боитесь то, что он включился, он не сломался. Он просто включился показать вам. Ну, он отъедет от того места, где зарядка стоит. Ну, там не очень намного. Робот-пылесос решил покрутиться. И тогда он отъедет и потом уже встанет на зарядку и выключится. А потом, когда вы его будете уже запускать, тогда этот робот-пылесос ваш будет просто запускаться и ехать куда вам нужно. А еще у него в комплекте будет пульт, который будет, если надо. Робот уже чуть у меня не упал. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Ну а с вами я прощаюсь. Говорю вам до свидания. Ну а с вами я прощаюсь. И робот вот остановился. И всем пока-пока.